Вроде бы я починил дверь от этого от его, ну, дом обостроил. Можно и чаек попить. Главное себе ничего не сломать. И сейчас немного отдвину. Ну. Давай, ну. Ох. Сел. Подвинул. Ах, ну что ж, поедим. Да кто это там стучит? Даже поесть нельзя. Глянь меня. Да кто это стучит? Никого там нет. Странно. Что ты стал? Да, наверное. У меня ничего, ты шо? Так, разделся и можно спать. Так. Да кто стучит в мое окно? Тук-тук. Да кто стучит в мое окно? Тише. Я извиняюсь. Так. Кто в телефоне? Ё-моё, там мне показалось, или кто-то был в окне. Так, открывай. Это почтальон. Да какой, наверное... Пришлось даже встать. Да кто это? Кто ты? Это твой страх. Это почта приехала. Посмотри в дверной глазок. Ты чё нож достал? Открой, кому сказал. Или иначе возьму топорик и разрублю тебя на части. Да иди ты нафиг. Ах ты так, Значит, не хочешь пара? Значит, будет по-плохому. Тук. Кто в теремочке живет? Это Дедушка Мороз. Подарочки под елочку занес. Не хочешь, значит, выходить? Я сам зайду. Теперь у меня не ножичек, а маленький топор. Я разрублю эту дверь. Даже без руки. Я залезу. У меня же есть вторая рука. Я уже готов забрать твою сладенькую голову. Как она пахнет. Как? Я взорву твой дом. Я подожгу дом. Вот
Коктейль Молотова. Свежий. Ах, я не рассчитал расстояние. Нет, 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 нет. Отряд невидимых пожарных активирован. Дом сгорел, уже бессмысленно все спасать. Все развалилось уже. Только второй этаж с компьютером. Нужно хотя бы его спасти. Я добежу. Стужа тут. Ну, вроде бы все потухло.